Всем доброе время суток. Иногда на мобильный телефон идут непонятные звонки. Звонят, сбрасывают. Иногда говорят какую-то рекламу, предлагают какой-то товар. Иногда это развод, мошенники. Иногда просто идет дозвон и сброс. Чтобы определить, кто звонил на ваш номер телефона, нет ничего сложного. Нужно просто зайти в поисковик, открываем Google и вбиваем номер телефона, который вам звонил и ищем. Ну вот видите, тут появилось у меня очень много запросов. Обережно, рейтинг 143. Открываем сайт. Звонили с Киева, Украина. Пишут, российскомовный бот пропонует солнечные батареи установить. Но дома, Витки взялся. Блокую. Это люди оставляют комментарии по поводу этого номера. Робот звонит и предлагает установку солнечной батареи. Спам про солнечные батареи предлагает установку солнечной батареи. То есть это звонили с какой то организация фирмы, как рекламу, спам солнечных батареи. Также второй вариант для Украины есть специальный сайт, называется телефоны давидник.ua. Это специальный сайт, который предназначен для этих номеров телефона. Вбиваем в поисковик этот номер и выползают следующие ответа. Киев, Киевская область. Пишут, гоните в Тиши, Шахраи, Тварюка, Солнечная батарея, Автодозвон, Лохотрон, Жесткие, Коллекторы с автодозвоном. Кто пишет, что это Лохотрон, что коллекторы. Кто пишет, что это какая-то реклама по Солнечной батарее. В общем, непонятно. Ну, в любом случае, телефон нужно блокировать в смартфонах есть специальная функция, заблокировать номер телефона, и с этого номера к вам уже не будут звонить. Также вся информация есть на другом сайте, телефон уже с русским доменом. Здесь отзывы про этот номер телефона. Аферисты, зеки, разводилы, шахраи. В общем, такая вот петрушка. Бывают такие случаи, когда вы вводите номер телефона, и поисковики не дали никаких результатов. Для этого можно воспользоваться мессенджерами, например, Viber или WhatsApp. Вот я захожу в Viber, вбиваю номер. У меня выходит такая вот девушка симпатичная. Для того чтобы найти эту девушку, как ее зовут и откуда она звонит. Просто делаем скриншот фотографии. И дальше заходим в Paint, это если на компьютере. положим в панте дальше нажимаем на ножнички обрезаем сохраняем и в результате вот, появляется такая девушка уже с большой фотографией и по этой фотографии можно определить в гугле картинки заходим в google набираем картинки потом жмем на вот этот значок фотоаппарата. И у нас пишут указать ссылку на фотографию, либо загрузить изображение. Загружаем это изображение. И Google ищет похожие картинки согласно этой фотографии. И по похожим картинкам можно найти этого человека уже в интернете, по похожей фотографии. Зайти в его аккаунт, фейсбука, контактов или инстаграм. И уже более подробно узнать его контактные данные. Также, если вы хотите знать, кто вам звонит на ваш телефон, можно скачать с Google Play определить номеров, кто звонил. Заходите в Play Market, набирайте определить номеров, кто звонил. И выходят разные приложения. Кто звонит откуда, кто звонил и так далее. Выбирайте, который вам понравился. Закачивайте себе на Android, смартфон или iPhone. И это приложение уже будет вам подсказывать, кто это звонит, мошенники, либо реклама, либо спам. Уже будете сами решать, брать этот номер или не брать. Даже если этого номера нету в базе, он будет. Это приложение уведомлять, что это подозрительный номер и его нет в базе. Если звонят с неизвестного номера, процедура такая: включаете на мобильном телефоне режим полета на 20-30 минут или вообще отключаете телефон ваш. Потом проходит время, режим полета отключаете и приходит сообщение о том, что кто-то звонил и вы по схеме, которая была описана ниже, пробивает этот номер телефона. На этом все. Если видео понравилось, ставим лайки, подписываемся на канал. Всего доброго, до свидания.